Приветствую всех. Вашему вниманию работа. Был построен дымоход с чердака наверх. Установлена труба асбестовая по желанию заказчика. Такая труба у него была. Дом куплен. Нужно было привести в порядок камин. Печь с грубой. Грубу почистили. Печь также. Портал камина уменьшили. Затопили. Сдали работу. Хочу обратить внимание, что камины, грубые печные агрегаты строятся наружная часть из красного полнотелого кирпича, а внутренняя, если есть необходимость, если это топочная часть из шамотного кирпича. Как в этой работе камин, построенный из шамотного кирпича, является неправильным. Поэтому у каждого материала своя теплопроводность и теплоотдача. Каждый материал выполняет свои функции. Эта работа была доделана, приведена в порядок. Но, по нашему мнению, нужно было перестроить камин для того, чтобы он отдавал лучше тепло. Смотрим, что у нас получилось. Приятного просмотра. Это сделано. Ну, все равно будет тепло отдавать. Все равно там Не так температура должно большая. быть, но все равно что-то будет. Да, все равно, ну, он будет более долговечный у вас. Будет меньше это? разрушаться, да. Более долговечный, чем Мгм. тот. Чем... Но он все равно будет как-то отдавать тепло. Конечно. Конечно будет отдавать тепло. У меня же ножки так И тут уже комната будет прогреваться. Дом будет прогреваться от него. Все осталось, вы сейчас все почувствуете, все увидите. Да. Ну, теперь будете ночевать, не будете мерзнуть. Ну, во второй комнате еще будет прохладно, как бы, ну здесь будет тепло, может здесь будете спать. Да вы